Нормально а? а? в С кем вы в камере находитесь? Вы в СИЗО или вы в ВТТ находитесь? Я, я, в, СИЗО нахожусь. я нахожусь СИЗО. в СИЗО. В ВТТ я содержался с Юрием Голотовым. Кстати, привет ему огромный передайте. Прекраснейший человек, он очень сильно был побит. Он вынужденно пошел на подписание договора, потому что не было гарантии, что он будет освобожден. Он вынужденно пошел. Он со мной советовался. И вы знаете, вы, я, я, я подсказал, честно говорю, ему наименьшее зло. Я ему подсказал, я подсказал. Возможно, я допустил ошибку. Но я как бы руководствовался прежде всего человеческим, его как, как человеком и пытался, что как бы, вот эта система пребывания в местах решения свободы может его просто убить и подорвать его здоровье. С целью сохранения его здоровья я как бы дал ему рекомендацию. Возможно, я не прав. Я надеюсь на то, что как бы нормальные грамотные политики разберутся, реабилитируют потому что человек реально ни в чем не виноват. Он понес, у него были огромные травмы сзади, и они его поэтому и не переводили в СИЗО. Его СИЗО не принимало из-за тех травм, которые были у Юрия Болокова. Виктор, скажите, вы связываете свой арест с тем, что э, вы были одним из защитников, потерпевших по делу побитых милиционерами людей на Банковой? Абсолютно, да, это с этим связано. Тем более они, они меня вели, они прослушивали мои телефонные разговоры. И всех адвокатов, кстати, я предупреждаю, кстати, передайте вообще все адвокаты, которые каким-либо образом оказывают помощь потерпевшим на Евромайдане, они прослушивают и ведут. То есть на данный случай, на данный момент я могу сказать, что этим занимается УГОС, Республиканский городской городок. Насколько я понимаю, что СБУ заняла такую позицию, они не вмешиваются. Ну это это известный факт. Витя, Витя, еще вопрос один. Я замолкаю. Скажите, вам суд заткнул рот, когда вы начали рассказывать о недозволенных методах в момент задержания? Вы можете? детально описать что как вас задерживали значит, как вас тащили по лестнице как вам ставили ботинок на горло вот это все расскажите да, значит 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 это было прямо это было прямо как, сам момент когда они меня начали душить это э, первое это было прямо под камерой то есть это не проблема установить если бы они опишите бы пожалуйста детально что конкретно да, с вами делать Кто официально? делал официально зарегистрировался все подал свое удостоверение, они меня записали я смотрю на меня бегут со всех сторон сзади спереди со всех сторон начали おかまでしたね。